Электронная транспортная накладная для грузовых перевозок – это шаг к полной прозрачности и удобству. Каждый грузовой автомобиль сегодня может отказаться от бумажных документов, перейдя на электронную транспортную накладную. Такой формат позволяет оперативно передавать данные о грузе и маршруте между всеми участниками перевозки, включая грузоотправителя, перевозчика и получателя. Информация обновляется в реальном времени, а подписание документов осуществляется с помощью электронной подписи, что делает процесс быстрым, безопасным и юридически значимым. Повышайте производительность и снижайте расходы благодаря AD20 – единому решению для управления автопарком. Автоматическое создание путевых листов, прозрачный учет топлива и интеграция с системами мониторинга делают наш сервис незаменимым помощником вашего бизнеса.